Так, я. На запись не нажал, запись этого момента будет. Хорошо. Еще раз, вот этот момент О. Это я. О, я. Угу. Если у вас маленькая палочка справа, это будет просто А. Первая буква А. Вторая буква Я. Третья буква О. Четвертая буква Я. Дальше пятая буква. Это будет О. О. Нижняя, то есть сверху вниз сначала маленькая палка, а потом подлиннее горизонтальная. О. Угу. Ну, по глазам видно. Кто-то не может понять, в чем разница между, да, третьей буквой и пятой. Смотрите. Это была у нас третья буква. Это у нас сейчас идет пятая буква. Ой. Да? Вот это третья буква. О. Как будто звук широкий, и вы как бы в себя. О. О. А это у вас будет как бы узкий звук О. О. Не У, а О. Потом по видео посмотрите на свои лица, хорошо? О. О. Как казахская У получается такая твердая. Похоже на нее? У. Но вот это и вот это нет. Почему? Потому что они похожи же как У. Ой. Да? Они же как бы У. У нас отдельно У буква есть У. Это просто У. Сейчас мы к ней вернемся. А это О. Ну, если вы как бы сравните с этой и вот этой, то, ну, кто как поймет, но я в основном объясняю ребятам как... Ой. Вот это О. Третья, да, буква О. Это когда вы открываете внутри рта очень широко и как будто звук в себя. О. О. Не стесняйтесь повторять, у вас все равно микрофоны выключены. О. О. А если вы говорите вот это О, то у вас как бы не У, а как бы рот, губы немножко пошире, как О, но у вас звук идет не вовнутрь, а вперед. О. О. Кто знает BTS? Да? Кто-то микрофон сразу включил. Да? Кажется, все знают. Чонгук. Видим? О. У него здесь, видите, вот эта буква О. О. Чонгук. А когда мы говорим старший брат, то есть девочки говорят опа, да, то используется О. О. То есть первый идет О, как бы внутри себя Чонгук О, а это идет как О. Ну, с этой разницей вы сможете потом ознакомиться и будете потом различать сами. Угу. Еще раз. Пятая буква вот эта будет О. О. Угу. То же самое с шестой буквой. Здесь мы видим, что у нас здесь две палочки, значит, она будет мягкая. Это будет Йо. Йо. Четвертая буква у нас была вот такая, да? Похожа на О, а это Йо. Да, вот это четвертая буква Йо. Йо. А вот эта шестая буква будет Йо. Йо. 안녕하세요. Да? Здравствуйте. 안녕하세요. Вот это будет Йо. А это Йо. Йо. 여자. Да? Женщина, девушка. 여자. Йо. А это Йо. Ну, сейчас так, на слух тяжело, но потом, когда будем говорить слова, вам будет более понятно. Идем дальше. Седьмая буква. Здесь также слева направо длинная палочка, а потом сверху вниз. Это будет У. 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 Ну, с этим понятно. У.
Следующая буква. Если же у вас будет две палочки, это будет ю. Ю. Мгм. Дальше 9 буква. Если у вас одна простая горизонтальная палочка, это Мгм. и. Тогда как будет и? Две горизонтальные, да? Ага. Одна вертикальная будет и. Мгм. То есть одна просто, да, прямая, простая прямая. Вертикальная прямая, это будет гласная и. Вот таким образом мы только что выучили вот эти первые 10, мы рассмотрели первые 10 гласных. Попробуем их прочитать. Первая буква А, А, Я, Я, О, О, Ё, Ё, Ё. У, О, У. Ю, Ё. У, У, Ю, Ю, И, И. Мгм. Еще раз. Сначала А, Я, О, Ё, У, Ю, У, Ю, И. Мгм. И таким образом вам надо будет выучить хорошенько порядок этих слов. Если я спрошу, например, да, Абель Мансур, например, скажите мне гласные от начала до конца, то вы должны будете говорить А, Я, О, Ё, У, Ю, И. Хорошо? Ага. То есть, да, все должны будете выучить алфавит по порядку. А, Я, О, Ё, У, Ю, И. Так, насчет этих 10 гласных, если есть вопросы, можете включать микрофоны и спрашивать. Если нет, то перейдем дальше. Мгм. В такие моменты, когда я буду говорить, то есть читать буквы, либо читать слова, чтобы вы слышали произношение, я буду отключать сразу все ваши микрофоны, чтобы вы могли меня хорошо слышать. А то иногда бывает, что чужие голоса мешают обучению. Так, перейдем дальше сначала к согласным. Согласные буквы. На корейском будет чаым. Да, сейчас вы можете писать как бы на русском. Чаым. Ну, конечно, чем быстрее вы откажетесь от транскрипции, тем быстрее вы сможете развиваться в корейском языке. Поэтому учитесь не писать вот эти транскрипции. Так, идем дальше. Первая буква. Кияк. Сначала я хочу вам представить на картинке, посмотрите. Здесь мы видим три части. Самая верхняя, вот эта часть, вот это идет название согласно. То есть в отличие от гласных, если у вас идет просто а, я, о, ё, у, ю, и, то у нас в корейском языке у согласных есть свое название буквы. Это подобно как русскому языку. Это буква «Р». Правильно? Пишется как «Р». В школе учат произносить как «Р», а сам звук, он идет как «Р». Да? Река. Мы же не говорим «Эрика». Да? Мы говорим просто «река». То же самое в корейском языке. То есть сейчас будем разбирать слова. Если вы посмотрите на всех картинках, справа вам будет написано название буквы, посередине будет вам представлена сама буква, и в левом нижнем углу вам будет представлена транскрипция, какой звук дает эта буква. Начинаем с первой согласной. Киёк.
Название согласного киёк. Киёк. Как пишется? Также пишите слева направо, сверху вниз, прямыми линиями. Киёк. Киёк. И запишите два звука Г и К. Два звука дает эта буква. Почему и в каких ситуациях как используется, я вам объясню после того, как разберем полностью все согласные. Киёк. Киёк. Ох, подождите, извините. Угу. Все. Идем дальше. Следующая буква. Вторая буква. Ниын. Ниын. Здесь идет также две прямые линии, как бы 90 градусов. Ниын. Ниын. Угу. Ну, здесь просто звук, просто Н. Ниын. Звук Н. Н. Идем дальше. Следующая третья буква. Тигыт. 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 Просто раз, раз, два. Тигыт. Название буквы тигыт пишется, да, слева направо, вверх-вниз. Два звука. Д и Т. Д, Т. Дальше следующая, четвертая буква будет риэль. Риэль. Записывай, повторять эту букву. Риэль. Риэль. Кто-то говорит, что это твой, кто-то говорит, это перевернутая пятерка. Пишем так. Сначала как киок. Да, слева направо, вверх-вниз. Потом отрываем ручку. Отрываем ручку, слева направо среднюю палочку, а потом опять с того же места вот так. То есть, конечно, если вы будете быстро писать, у вас получится потом вот так. Да, вот так будете писать. Но советую вначале так не писать. Вначале учим правильно. Риэль. Слева направо. Вот так. Риэль. Также два звука. Р и Ли. С мягким знаком. Мягко Ли. Угу. Быстренько повторим то, что только что прочитали. Первая буква. Киёк. Киёк. Сейчас, секунду. Киёк. Следующая буква. Ниын. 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 Следующая. Тигыт. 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 Четвертая. Риэль. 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 Идем дальше. Пятая буква. Миым. Просто квадратик. Миым. Просто квадратик, но тоже, да, не непрерывно. Стараемся писать правильно. Сверху вниз, потом слева направо, а потом опять слева направо. Да, вот здесь по стрелочкам. Да, вот эта стрелочка. Вот это первая, вторая, потом третья. Стараемся писать правильно. Звук будет М. Идем дальше. Следующая буква. Бип. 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 Бип.
Пип. Пип. Угу. Пип. Также идет два звука Б и П. Бип. Бип. Так, идем дальше. Следующая буква. Сиот. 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 Угу. Здесь тоже прямые линии. Сначала вот такая линия, основная вот эта, а после этого вторая. Сиот. Где-то посередине, если вы начнете, ничего страшного. Сиот. То есть не треугольник. Да? Это вот это неправильное. Сиот. Где-то середине напишите, и все будет правильно. Здесь, смотрите, здесь идет три звука. С, щ и т. С, щ и т. Что это значит, объясню чуть-чуть позже. Идем дальше. Иун. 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 Просто круглый шаг. Иун. Какие же звуки она имеет? Первое, это нету звука, то есть прочерк, да, никакого звука не имеет. А второе, это казахское н с хвостиком. Не просто н, а именно с хвостиком. Так, давайте посмотрим еще раз согласные. Первое согласное у нас было киёк. Киёк. Следующее. Ниын. Ниын. Следующее. Тигыт. Тигыт. Следующее. Риыль. Риыль. Следующее. Миым. Миым. Следующее. Пиып. Пиып. Следующее. Шиот. Шиот. Следующее. Иын. Иын. Угу. Пойдем дальше. Осталось совсем чуть-чуть. Дальше. Чит. Это компьютер написано такой, что... А так вообще чит пишется вот так. Вот такая сначала линия, а потом вот такой хвостик. То есть похож на чиот, да, только что мы разбирали, но сверху сначала палочка. То есть чит. Вот так. Чит. Чит. Джи. Вот такой звук. Джи. Джи. Не держи, да, не держи, а джи. Джи. И звук Т. Следующая буква. Чит. Это тоже похоже на джит. Только что мы разбирали. Просто сверху есть вот такая палочка. Чит. То есть пишем сверху, да, сначала палочка маленькая, а потом как бы продолжение этой буквы. Чит. Звук Ч. Если вы напишете вот так, да, вот так, то это не ошибка. Есть кто пишет вот так. Это под углом или как бы перпендикулярно было вот так.
Сверху, если хвостик есть, вот такая палочка, то это. Идем дальше. Kick. Kick. Это, ну, если так легче сказать, как киёк, самая первая буква на согласной, и плюс еще палочка посередине. Это будет kick. Наверное, видели, да, кто сериал, иногда, да, на телефоне люди пишут да, этот. Дайте спасибо. Ага. Да, киёк, да, то есть как типа смайлики, да, ну, как используется. Просто без никаких гласных, просто когда смеется, пишут киёк, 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 киёк. Вот такой. Кик. Да, вот здесь звук, смотрите, к и как бы на кх имеется в виду к на выдохе. Хорошо? К. Кик. Не просто кик. Да, не к, просто не к, а кик. Кик. Дальше. Тит. У нас просто ит. Так же, как тигет пишите, а потом здесь тоже произношение будет как бы на выдохе. Линии, получается, Зачем? получается, они соединены, да, вся? Как бы нет там Да, они никакой соединены. паузы как-то? Это просто компьютерный вариант шрифта. Есть шрифты, где пишется правильно, то есть вместе. Да, вот этот момент. Но пишите вообще вместе, слитно. Тит. Угу. Дальше. Пи. Как бы римская двойка. Пи. Пи. Пип. Пип. Тоже здесь как бы на выдохе. П. П. Угу. И последняя буква. Хит. Хит. То есть можно вот так писать. Можно вот так писать. Можно вот так писать. Но главное, чтобы сверху у вас было именно по 2 палочки. То есть не одна, а именно 2. Если вы напишете вот так, то это ошибка. Хит. Хит. Угу. Теперь давайте еще раз прочитаем все эти согласные. Киёк, киёк, ни은, ни은, 티귿, 티귿, 리을, 리을, 미음, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 셋이 이응, 셋이 지읒, 지읒, следующее 키읔, 키읔,
Следующее. Тиыт. Пиып. Пиып. Все услышали, а то, кажется, в середине заит. Вы не Алло, зависали, все все нормально. нормально? Все нормально, да? Ага. Ну вот, пожалуйста, вот эти есть 14 согласных, которые я вам представил в начале урока. 14 согласных. То, что было на синей рамочке. Да? Киок, ниын, тигыт, риыл, миым, пиып, вот, иын, хыт. До следующего. Пиып, чиот, ин, чиот, чит, кип, тит, пип, хит. Хорошо? Вот в таком плане надо будет вам выучить эти согласные. То есть чтобы вы потом могли, само собой, знали алфавит по порядку. Так, насчет этого вопроса есть? Есть вопрос чит. В слове чонгук получается там чон, но стоит джиет, получается. А должно быть чит. Нет, почему? Оно пишется, получается, чиет, да? Нет, Чонгук, имя сейчас я напишу вам. Имя Чонгук пишется Чонгук. Получается Джонгук, да? А не... Да, Чонгук. Не Чонгук. Спасибо. Если вы будете писать вот так, Чонгук, это совсем другое слово. Ага. Поэтому вот эти палочки и самопроизношение букв очень важно. Теперь смотрите. В корейском языке все слова состоят из слогов. Один слог обязательно должен состоять из одного согласного и одного гласного. Минимум. То есть не может быть такого, что одно согласно стоит само по себе или одно гласно стоит само по себе. То есть обязательно должно быть сочетание согласного и гласного. Может быть такое, что у вас в одном слоге быть одно согласное, одно гласное и еще одно согласное. Или может быть согласное, гласное и гласное. То есть имеется составное гласное. Что же это значит? Возьмем слово «здравствуйте». Как будет «здравствуйте»? Кто знает? 안녕하세요. 안녕, 하, 세, 안녕하세요. 안녕하세요 значит «здравствуйте». 안녕하세요. Так, смотрим. Здесь у нас в общем 5 слогов. Раз, два, три, четыре, 5. Если рассмотрим первый слог «ан», то у нас получается «ин» — это что? Это согласные. «А» — это что? Это гласные. И «ниын» — это согласные. Второй слог «нён». Здесь тоже «ниын» — это что? Согласные. «Ё» — это гласные. «Иын» — согласные. Дальше «ха». Здесь это согласная. «Хит» — самая последняя буква, да, например. «А» — это гласные. Дальше четвертый слог. «Се», «щиот» — это согласные. Это, сейчас мы разберем, гласные плюс еще одно гласное. Да? Гласные «о» и плюс «и». Это сословные гласные. И последние
согласное ё, ин и гласное ё. Да? То есть так будут состоять все ваши слова на корейском языке. Теперь смотрите, для чего это я вам объясняю. Возьмем первую согласную. Называется. Как называется? Киёк. Да? Самая первая согласная киёк. А это гласная А. Тогда это звук как читается? Читается как звук А, га. ага. Га. Га. Мгм. Ага. Смотрите, вот эта гласная киёк, видите, она под углом. Если у вас стоит гласная, где основная палка горизонтальная, такие как О, Ё, У, Ю или И, да, вот такие гласные, то сверху киёк пишется вот так, 90 градусов. То есть нельзя писать вот так. Это будет неправильно. Вы обязательно должны писать в таких случаях, обязательно киёк должно быть под 90 градусов. Если вы напишете вот так, то мало кто может вас понять, или даже если поймут, ну, будут считать, что вы так корейский так непонятно где выучили. Поэтому надо будет обязательно запомнить, что если у вас внизу такие гласные, как О, Ё, У, Ю, И, то есть где основная палка горизонтальная, то вы должны писать киёк под углом 90 градусов. А если у вас основная палка вертикальная, это А, Я, О, Ё и И, то в основном в таких ситуациях согласные вот это киёк пишется под углом 45 градусов. Если вы напишете под прямым углом, это все нормально, здесь ошибок нету. То есть если вы напишете вот так, в этом ошибки нету. Но если вы напишете вот так, как я говорил, да, это неправильно. Поэтому если не хотите запутаться, можете писать все вот эти киёк 90 градусов. Такое же правило относится и к согласной киёк. Киик. 알겠습니다. Киик. Киик. То же самое. Если у вас, например, А, да, О, это нормально. А если вы напишете вот так, да, вот это, ко, это неправильно. Нужно писать под углом. Угу. Все, с этим запомнили. Теперь смотрите. У нас есть слово 안녕하세요. Первая буква какая? И응, да, и응, да, буква и응. А звук первый какой у нас? Звук А. Да, смотрите, если я вам сказала, что обязательно в слоге должно быть сочетание согласного и гласного. Если у вас просто А, да, то есть на письме мы так писать не должны, да, то есть вот так не получится. Да? То есть без вот этого гласного писать вот так нельзя. А если мы добавим другое согласное, если добавим вот это, то будет 간녕하세요. Да? Если мы добавим вот это то будет 시옷, то будет 산. Да? Если мы добавим вот это, будет дан. Если мы добавим, например, вот это, будет пан. То есть это не здравствуйте, правильно? Поэтому для того, чтобы не нарушать грамматическое правило согласного и гласного,
Вот это грамматическое правило. Согласное плюс гласное. Если у вас слово начинается с гласного звука, то на место согласного становится просто «ин». То есть у вас будет просто «안녕하세요». «안녕하세요». Папа будет «аппа». «Аппа». Все ударения в корейском языке падают на последний слог, хорошо? Не «аппа», а «аппа». «Аппа». Вот смотрите. Первое «а». Здесь впереди стоит «ин». Поэтому она никакого звука не дает. Вы читаете просто «а» и это удвоенное «бип», звук «п» будет, поэтому «аппа». «Аппа» — это папа. Есть слово «абоджи». «Абоджи». «Абоджи» — это отец. «Абоджи». «Аппа» — это папа, «абоджи» — это отец. В корейском языке есть вот такие простые слова, где нету... То есть здесь просто согласное, гласное, согласное, гласное, согласное, гласное. Да, внизу здесь ничего нету. Но есть слова, которые у нас мы видим, например, вот в первом слоге «Здравствуйте», «안녕하세요». Из чего состоит этот слог? Согласное «ин», плюс гласный «а», и плюс еще согласное «нин». Согласный, находящийся в этой нижней позиции, по-корейски называется 받침. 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 Это согласный, находящийся внизу, в нижней позиции, то есть в нижней части слога. 받침. Почему это важно? Вернемся к тем слайдам, которые я вам показывал. Вот здесь смотрите. Киёк. Киёк. Если посмотреть на произношение, здесь мы видим два звука. Г и К. Одна буква здесь у нас красного цвета, одна буква синего цвета. Красный цвет — это основной звук Г. То есть если она стоит в основной позиции перед гласной, то она будет у нас иметь звук Г. Га, го, ки, к, да, например, к. Вот это, да, не ки, а будет именно ги, потому что находится в верхней позиции. Если же ваша, например, если вот это согласно, будет находиться в нижней позиции, да, в нижней позиции, эта позиция называется еще раз 받침. Да? Если глаз находится в нижней позиции, то звук у вас будет второй, который я указал на этом слайде. Тогда звук этого слова, как будет произноситься это слово? Будет произноситься гак. Гак. Не гаг, да? Не гаг. Гак. А будет именно гак. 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 Поэтому Гак. запомните еще раз. Если согласно стоит в основной позиции, то есть перед гласной, то она будет иметь вот этот звук, первый звук. Если согласно будет находиться в нижней позиции, в этом месте «받침», то у вас будет звук «к». То есть оглушенный, более оглушается. Получается, перед гласной звук Г, а после гласной звук К. Да, можно сказать так.
Но как бы грамматически правильно, это вот это правило называется вот именно вот это падчим. Ой. Да, падчим, да, нижняя позиция слога. И вот гак. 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 Идем, рассмотрим тогда все согласные, как бы все ли меняется или нет. Например, ниын. Я указал вам здесь только один слог. Правильно? Н. Это значит, что если она находится в нижней позиции, например, вот так, то она никакой формы не меняется. Не меняется, просто будет none. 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 Идем дальше. У вас идет слово digit. Digit. У нас здесь мы видим первый звук это D, второй звук это Т. Т. Тогда как будет читаться это слово? Это слово будет читаться dat. Dat. Да? Согласное, которое находится перед гласным, будет звук Д, а то, что находится внизу, это будет звук Т. Dat. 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 Дальше. Следующая буква Риэль. Здесь мы видим Р и Ли. Ну, понятно. То, что находится в верхней позиции, она имеет звук Р, а то, что имеется в нижней позиции, звук Л. Еще раз. Именно Раль. Раль. Не Рал. Да, не Рал. Это не Рал, а именно Л с мягким знаком. Раль. Раль. Угу. Идем дальше. Миум. Ну, здесь понятно. Здесь у нас один звук, поэтому и верхняя и нижняя позиция, она будет иметь просто звук М. Если вы добавите сюда это согласное, то у вас будет просто мам. Мам. Идем дальше. Биуп. Биуп. Ну, здесь у нас два звука Б и П. Баб. Баб. Угу. Не баб, да? Не баб, а будет баб. Баб. Идем дальше. Щиот. Щиот. Вот здесь три звука. С, ща и Т. С, щ, Т. Так. Насчет Т понятно. Если она находится внизу, в нижней позиции, то будет звук Т. Да, вот здесь Т. Если в нижней, то будет звук Т. Тогда, когда читается как С, когда читается как ща. Очень просто. Если у вас после этой согласной стоит твердая гласная, то она будет читаться как твердая С. То есть твердые гласные это какие? А, О, У, И. Да? Если счет будет добавляться к этим гласным, пятигласным, то у вас будет звук С. А если у вас добавятся мягкие гласные, например, Я, Йо, Ю и И, то будет читаться как Щ. Ща, Що, Що, Щу, Щи. С этим понятно? Да, понятно. Угу. Вот это у вас с правой стороны, если у вас твердо будет са, со, со, су, с. А если мягкие гласные, то у вас будет ща, що, щу, щу, щи. Хорошо. Идем дальше. Иун. Мы уже разбирали, если у вас слово стоит в верхней позиции, то у вас будет
просто читаться гласная, то есть эта буква не читается. Да, мы брали слово 안녕하세요, например, 안녕. Здесь мы видим иын и а. В верхней позиции иын никакого звука не дает. Поэтому просто начинается с гласного а. А если она находится в нижней позиции, то имеет звук именно вот н с хвостиком. 안녕. Да, 안녕. Привет. 안녕. 안녕. Да, например, вот здесь мы видим ан. Ан. Здесь мы видим ин находится впереди, поэтому он никакого звука не имеет. Поэтому читается сразу гласная, а нижняя согласная под тем ин читается как н. Идем дальше. Джиют. Джиют. В верхней позиции она читается как дж, в нижней позиции читается как т. Например, джат. Джат. Да? Джат. Джат. То же самое и с чиют. Верхняя позиция ч, нижняя позиция т. Чат. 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 Киюк. И там читается одинаково. Но здесь мы видим ка. Ка. То есть, как мы учили в английском языке, если вы поставите перед собой руку либо бумажку, вы должны как бы выдыхать на эту руку. Ка. Ка. Да, не просто ка. Да, там картина, да, это другая. А здесь имеется в виду как ка. Может сказать как бы на казахском с хвостиком ка. Идем дальше. Та. Тиют. Тиют тоже та. Та. Если в нижней позиции, она тоже читается как буква Т. И еще две буквы П. Пип. Тоже и там как бы читается как П. Па. Здесь тоже на выдохе па. И последнее хит. И внизу читается как Т. Это будет ха. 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 Угу. Так, если у вас вопросы по этим гласным и согласным. Ага, здесь... Можно уточнить? Да, Алтаир спросил насчет слайда. Я вам скину в группу. Вот получается, когда мы читаем, в принципе, да, сам слог, мы можем, вот эти все расположения, он может меняться, да, получается, там, как бы, если в верхней позиции будет стоять там тот же самый геок, в нижней позиции нин, то, и там между ними, допустим, то это будет как бы ган, да, что-то такое? Да, читаться. верно. Не Всё, что такое, а так и читается. То есть читайте обязательно, еще раз говорю, да, сверху вниз, слева направо. То есть сначала вы читаете этот слог, потом этот. Да? Если, например, у вас находится, да, например, слово хангыль мы сегодня брали. Сначала читаем х, потом а, потом ниын. У вас будет хан. И следующая буква киок, риыль будет кыль. И вот вам, пожалуйста, слово хангыль. Хангыль. Угу. Более подробно, как читать слова, какие правила есть при чтении, это вот я буду вам объяснять чуть-чуть позже. Ну, не сегодня, а на следующем уроке. То есть сегодня для того, чтобы потом могли успевать, вы должны будете хорошо запомнить слова. Почему? Потому что вы должны, во-первых, уметь читать слова. Один это слово покажу. Угу. Есть два слова. Попробуем прочитать. Попробуйте прочитать. Харабаджи. Альмони. Угу. Ну, наоборот, возьмем, да? Хальмони и хаработи. Смотрите. Абаджи.
Ага, во. Кто-то прочитал халь абоджи, да? Смотрите, здесь хочу обратить внимание на это слово, на эту букву. Риэль. Видим? Здесь риэль, здесь риэль. В первом слове бабушка как читается? Хальмони. Это миум, верно? Это миум, это хиот, поэтому хальмони. Хальмони. Смотрите, такой же слог находится здесь. Да? Но как мы читаем слово дедушка? Мы читаем харабоджи. Харабоджи. Да? Получается, если после будет идти согласное, то мы все равно читаем слог, ну, букву твердым. Нет. Точнее, смотрите, если у нас после риэль, да, следующий слог начинается с согласной, то есть другой гласный, то у вас будет просто как риэль, нижняя позиция остается на своем месте. А если она у нас после риэль, следующий слог начинается именно с иын, то этот нижний слог, буква в нижней позиции переходит на место согласной. Почему? Потому что это же согласное никакого звука не имеет. Правильно? Если мы прочитаем просто слово «отец», у нас же будет просто «абоджи». Правильно? Да. А если у нас, например, если у нас здесь есть нижнее согласное, а здесь «иын», то при чтении это согласное переходит на его место. И поэтому она имеет звук не «ли» мягкое, а «ри». Можете не понять, можете понять, ничего страшного, сегодня первый урок. Поэтому, чтобы в такие моменты вы не запутались, вы должны будете сначала хорошо выучить вот эти гласные и согласные. Хорошо? Еще раз говорю, вам нужно будет до следующей недели, до следующего урока хорошо выучить гласные и согласные. 10 гласных, 10 согласных. Сегодня я скину вам также презентацию этого сегодняшнего урока. Скину вам также запись. Вы просмотрите эту презентацию. В этой презентации вы можете увидеть вот такие составные гласные. Видим? Попробуйте в них разобраться и также запомните, как они читаются. Есть такие моменты, например. Сейчас, секунду. Так. Вот, например, вот эта буква, звук В, и вот это будет звук В. По произношению она никак не различается по сравнению с теми, которые мы разбирали, да? Вот это О, а это О, да, то есть узкий звук. Но именно в этих гласных составных, вот в этом В и вот этом В, произношения никакой разницы нету. То есть разница будет уже в написании слов. Хорошо? Поэтому дома сегодня посмотрите вот эти составные согласные, составные гласные. Здесь тоже согласные есть. Ну, вот посмотрите их, и на следующей неделе, на следующем уроке мы их разберем. Давайте еще один раз прочитаем все наши гласные и согласные, которые мы сегодня разобрали. Начнем с гласных. Так, пробуем читать. А, Я, О, Ё, О, Ё, У, Ю, И. Согласные. 기역, 니은, 디귿, 리을, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 연락처에 지은
тиыт, пиып, хиыт. Вот, в общем, 24 буквы. Поэтому на следующей неделе прошу выучить все эти слова, эти буквы. Вы должны будете уметь говорить так. Если я скажу, скажите на корейском по порядку гласные, то вы говорите а-я, о-ё, о-ё, у-ю, и. Если я скажу, скажите согласные, вы говорите киёк, ниын, тигыт, риыр, миым, пиып, шиёт, иын, чиют, чиют, киют, тиют, пиып, хит. И еще один способ, как вы должны будете знать, это очень просто. Все согласные вы должны будете сказать вместе с гласными. Ой, с гласной А. Например, канатара мабаса аджачакатапаха. Хорошо? Ага. Канадара мабаса аджачакатапаха. Или можете на одном дыхании. Канадара мабаса аджачакатапаха. Ага. Запись сегодняшнего урока и вот этот слайды я вам сейчас скину в нашу группу. Если вопросы, потому что мы сегодня прошли. Все ли понятно? По поводу нынешнего слайда мы будем в этом формате рассказывать классные буквы. Я не поняла. Или это будет как задание, мы будем их читать сами? Вам надо будет выучить 3 способами. То есть у вас должно подготовить 3 способа. Первый — это гласные, просто читайте. Сейчас покажу еще раз. Да, просто читайте а, я, о, ё, у, ю, и. Если я вам скажу, скажите мне, пожалуйста, только согласные, то вы говорите название согласных. Киёк, ниын, тигыт, риыль, миым, пиып, шиот, иын, чиыт, чиыт, киык, тиыт, пиып, хит. Если я вам скажу, скажите мне все согласные с буквой А, то вы должны будете говорить вот так. Канадара мабаса аджачакатапаха. Ну, можно медленнее. Но в таком плане. Все, спасибо большое. Угу, хорошо. Есть у вас еще вопросы? В корейском алфавите нету как в русском А, Б, В, все, чтобы вместе было. Да, такого нету. Да, А, Б, В, Г, Д, и когда вот в русском языке, либо как в английском A, B, C, D, в корейском языке так, как такого порядка нет. В следующем уроке я не смогу всех спросить, потому что всех спрашивать тоже немножко время много занимает и может быть немножко нудно. Но даже если я не буду спрашивать, вы должны будете уметь хорошо читать эти буквы. Посреди недели, если у вас будут вопросы, всегда можете спрашивать, не стесняйтесь. Можете писать в группу, можете писать личное сообщение. Я вам по возможности буду сразу отвечать. Можете меня доставать, только не ночью. Ночью я все выключу и буду спать, хорошо? А так, если у меня нет времени, если я не буду на тренировке, либо не буду спать, то я вам сразу отвечу. Все, хорошо, спасибо за урок. Угу. Если нет вопросов, тогда Да. все понятно всем? Да, понятно. Да, Всё понятно. хорошо. Если вопросов нету, всем спасибо. До свидания. До свидания. Спасибо, до Увидимся свидания. на До следующей свидания. До неделе. свидания. Всего До доброго. свидания. До свидания. До свидания. Да, можно выходить. Уже все вышли. Осталось 9 человек.